Дорогие друзья, у нас в студии Юрий Буянов, Никого астролог, этого, да? Очень uh, рады вас об этом да, нами, да, с нами. Да. Мы сьогодні весь день обсуждаем животрепещущие вопросы для всіх українців, коли закончится війна? Вернеться ли Крим? Вот всі ці речі, которые живуть сейчас в наших, О, наших цей, согражданах. Ми хочемо з вами от уточнити як з астрологом, адже ну, багато хто прислуховується до того, що кажуть зірки. Адже ви працюєте у вас, села наука, ви створюєте усі натальні карти. Ось можете дать на відповідь на запитання: скільки ще будуть тривати військові дії на території нашої країни? Ну, я начну с того, что астрологи не экстрасенсы. Это просто вот, я не говорю, я, потому что знаю. Многие нас считают колдунами, там, еще кем-то, не знаю. Мы математики. Вот э, наш инструмент – это вот такие, такие таблицы эфемерит. Ну, то есть, ну, хотел, думаешь, за покажу. вашими данными можно как-то спрогнозировать? Нет, это можно С точки зрения астрологии. Спрогнозовать, вы знаете, очень трудно прогнозировать э, действия неадекватных людей. Я имею в виду тех, которые с той стороны, потому что в общем-то, это то, что они делают, невыгодно никому, в том числе и. Вот. Ну, скажем, знаете, есть такое, такая поговорка, что есть правильный способ решения вопроса, есть неправильный, а есть так, как это делают в армии. Но вот они делают так, как это в армии, потому что все, что там происходит, это какая-то, ну, чепуха полная. Может, вот эти я, якости я уточню? Нет. Вот, Значит, смотрите, была... смотрите, смотрите, если вас интересует конкретно, когда закончится война, я не могу этого сказать, и ни один астролог этого не скажет. То есть, что в голове у Путина, это, знаете, это ему даже может быть... А Хорошо, рассказать. давайте переформулируем давайте в более... Переформулируем. Да. Да, Когда да. звезды обещают Украине Нет. более благоприятные условия для мира? Я вам скажу так, до ноября месяца будет вот такая ситуация, как сейчас. Угу. Как минимум. Да. У меня там есть некоторые расклады, почему и как. То есть, я вам присылал эти... Значит, фотографии там эти наших э, транзитов то есть те диаграммы которые вот они говорят о том вот давайте посмотрим февраль вот буквально 26 февраля вот ожидает нас такая вот штука что путаница какая-то путаница будет видите там уран с нептуном беспорядок в делах вот какие-то крупномасштабных крупномасштабные политические экономические неприятности могут произойти вот 26 числа то есть что мы делаем что мы делаем мы 26 рассчитываем до да, да. 26лета мы рассчитываем промежутки времени, то есть мы работаем. Вот, вот, вот у нас такой гороскоп Украины. Скажем так, он очень похож на часы. Только в обычных часах две стрелки, а тут 10 стрелок, это планеты. Мы со звездами не разговариваем, мы по расположению планет делаем какие-то выводы. Хорошо, вот. учитывая положение планет, да, в принципе, да. Украине удастся ли удержать Донбасс? Я думаю, что удастся. Удастся. Да, во-первых, я вам скажу так, когда началась агрессия, в частности в Крыму и на Донбассе, была и такая планета агрессии. Марса, она шла в ретроградном движении. Угу. Девиз этого периода, это поднявший меч от меча погибнет. То есть тот, кто начинает агрессию, тот в итоге проиграет. Следующий раз, ну то есть на каком на обратном движении ретроградного Марса, скорее всего, это произойдет в 2016 году в апреле, с апреля по июль. Можна ожидати 2016 годин, ми можемо ожидати відката обратного, мы отката обратного отката, і ми отримуємо територію України соєдиняючими соснами. Да. Так, а да. все ще до листопада періоди були такі напружені. Напружені були. Пане Юрію, скажіть, ось б за китайським календарем, от декілька да. днів тому, наступив справжній да. новый рік, рік новий рік, рік кози і Україна, якщо так взяти, це якраз рік народження України, тобто це її рік. Дикозы, козы, правильно? Ну, можно так сказать, да. Это да. может как-то благо... благодатно, благодатно. сказаться на ситуации в нашей стране? Ну, вы знаете, в год козы родилась и Россия, потому что все же одинаково там родились. Вот. Но суть не в этом. Я скажу по-другому. Коза более миролюбивое животное, скажем так. Ну, вот год козы, они а как, как более, это можно сказать правильно, она более, более миролюбивая. То есть, скорее всего, что в этот год... Какие-то мирные инициативы найдут свое воплощение. Вот, в то же время мира хочет наш президент, мира хочет весь мир вообще-то, ну, кроме одного человека. Думаю, что его удастся его убедить Богатого... в, том, что, э, в том, что это все это невыгодно, выгоднее договориться. Потому что война это дорого, дорогое удовольствие. Сейчас многие покидают Украину в надежде на лучшую жизнь. То есть собирают чемоданы, куда-то двигаются. Стоит ли это делать объективно? Вот сейчас, вы можете понимать, ситуация складывается так, что где-то будет им другое счастье, или все же стоит оставаться на своих местах. Я вам скажу, что, знаете, есть такой вот хороший, хороший лозунг был. Украина начинается с тебя. Вот, то есть. Поддерживая так вот проявляя панику и истерику, мы работаем вот на нашего врага. Угу. Нам сейчас необходима выдержка и стойкость. Если говорить То, о что панике нам... и истерике, да, вот да. как раз одним из таких постоянно всплывающих фактов, что а вот сейчас будет третий да, Майдан. Да. Будет, не будет? Я вам скажу так. Это тоже третий Майдан выгоден сейчас Путину. Угу. То есть если тот, кто его будет сейчас организовывать. Он работает на наших врагов, Вот так я вважаю, і зна краще, ш... аби його да, не було. Да, краще бо дуже багато глядачі цікавить питання, чи повернеться Крим. Я же, же уже, я, же, вам говорю. Ага, я ну, просто еще да, проглядаю. гадаю, еще да. 16, 16, -го году, 16 року, Думаю, они, они рационализм восторжествует над вот этой вот что по каким все. причинам они да. отходят. Тому глядачей, которые нам так много все да, задавали, да, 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 да. все ж таки, сподіваемся, что Крым повернется уже в 16-м году. Вот они икра. уже все ждут, что украинцы начнут. Основная масса туристов, которые ездили в Крым, были украинцы. Они, сейчас туда никто не ездит. И все, у них провал. Они, наверное, через вот этот год, они еще подождут москвичей, они туда не приедут, опять... И все подумают, ну давайте назад, ребят.